Всем привет! С вами мистер сегодня Мы играем в такую игрушку, как Майнкрафт. На лаунчере В сервере э, Му мир магии с нашим другом Ромой. Поздоровайся. Всем привет. Да. И в общем-то мы сейчас будем э, в сумер... мы сейчас в сумеречном лесу э, в шахту пойдем тут ресурсов больше, чем этот. В простом. в этом. Правильно? Да. Yeah. Так, ну, как видите, я подготовился, у меня дом есть, я в конце серии вам его покажу. Ну, или когда мы домой будем возвращаться, покажу обязательно. Ну, многие знают этот дом, но он у меня э, ВКонтакте на фотке стоит. Так, давай копаться вниз. Так. Так, сейчас я посмотрю. Ой, вау, я тут. Ч? О, шахта. Аккуратно. О, золото. Сейчас я золото выкопаю, подожди. Давай вместе выкопаем. У тебя кирка на что зачарена? На, погоди. На прочность один. А сколько золота? Два? Да, два золота. Ну вот, как раз одно мне, одно тебе. Так, у меня золото не подбирается. Лагануло что-то. Ну вот, все, золото есть. На. Все, есть золото есть. На, вот. еще вот. Спасибо за этот инвентарь. Так, пошли. Так, вот. Так, ты похоже ты... мне сзади идешь. Я за тебя иду. Да, там тут, тут, тут кругами. Ага. Сейчас я факелов побольше сделаю нам. Но... Вот палочки сюда. Это сюда. Вот пять факелов. Вот 28 у меня их всего. Так, ну, видео, да, долго не выходило. Ну, в связи с тем, что начало четверти, как бы, ну, вы сами понимаете. Четверть да. сейчас самая длинная. У вас тоже третья. Да. Ну, это у всех сейчас третья. А ты... О, шахту нашел. Мы... О, реально. Круто. Тут уже. А, мы в ней. Это мы. Да, Смотри, вот его... тут-то мы тут и не были еще. А, это Э, да, мы с тобой тут не были. А мы тут с тобой ходили. Да. Помнишь? Чё-то чё знакомое. Ну хорошо, да, что вы в старую шахту пришли. О, тебя вижу. что, на месте. Ко мне копайся. А ты где? Я тебя. Видел. А я тебя вижу. А вон, мне тут из этого пишут. Сейчас, мне подписчик пишет. А, mm. э, кстати, а как в этот э, писать? Э, игроку? Где писать? Тут что ли или там в Ютубе? Э, нет, вот тут этот. А, тут... А тут просто открываешь чат и все. И пишешь ему. Если он тут, конечно, играет. Получилась ну вот. шахта. Мария, что я ему написал. Угу. А, может, класса надо? Иди сюда. Сейчас вот Дофига, Конечно, будет ресурсов. Сейчас... Так, где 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 я делал проход вот о блин я клави упал Клаве? Клаву не упал, блин. Т.П. ко мне нельзя, жаль. класс можно Т.П. класс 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 там вообще ничего нет. А Кстати, может... иди сюда, я тебе черную эту покажу. Я потерялся. А вот ты. Ну то покажешь. Что я а шахта не проверенная. Иди сюда. Сейчас тут со мной подписчики играют, как вы видите. Идешь. Да, ну и что? Я вот эту темную шахту видел. А. Это я осветил уже. Вот. Понятно. Ч, алмазов все нету? Нет. Кстати, у меня факелы качается. Ну, на, вот у меня... С этот... Смотри, иди сюда, что это такое? Что это такое? Это а? вообще разрушаемое? Ну, не знаю. Наверное, да, ломается. Не ломается. Вот, пишешь. А ты чё, рукой? Да, спустя два часа. <сёк> ну как я кирку попробую? Вообще жесть. А что это реально? Не может, не мы какой-то данж нашли? Наверное, погоди. Что-то он длинный. А нет. Я сейчас попробую, может, кот откопаю. Да. О, нет. железо. Раз. А если это ловушка, чтобы мы отвлеклись? О, вот как раз тебе вот те железо. У меня есть. А, давай по два железа да каждому. Ну. О, еще ещё. ещё. Погоди, у меня лагает. Мы попали так. в железный мир. Ну, так, давай забирай. Или тут Сейчас нет. я тебе файкел поставлю быстро. О, как темно, блин. Вот, факел есть. тебя а сколько железа? У меня пять. У меня три. О, как раз одно железо мне, да, и будет ровно. Четыре, четыре. Угу, спасибо. Восемь железа, как у нас получается. Угу. А может попробуем вверх подкопаться? Ну, я с самого начала так бы хотел. А дай мне чуть факелов. На, тебе сколько? четыре ну площадь. сколько я все равно их забирать буду да буду подниматься поднимайся темно ничего не видно О, я я тут, сейчас... я тут эту нашел я настройки графики на э, а я взял. аспекты нашел аспекты да Много? зеленые зеленые а сколько Поч... их там? О, я нашел. Тут железо. О, Привет. здорово. О, железо. О, Привет. золото. О, я его первый нашел. Давай я вскопаю. Так, у тебя сколько железа? Сейчас скажу. Эээ, -э -э. Жел... а ж... что это? Короче, ломаем дырку в полу там. Я ломаю дырку. На, а золото тебе нужно? У меня одно золото, конечно. Ну вот ровно. У железа ну ка, у тебя сколько? У меня железо восемь, а у тебя? Пять. Пять. Э... Ладно, давай ломать. Ну вот ровно. Угу. Давай. Ломай. Оба один блок. Ломать. Вот этот блок давай ломать. Давай. Ну ка, погоди, я попробую. Ну, лучше я буду рукой. Прикинь, если он только алмазной киркой ломается. Ну. <звучит> как долго? Ага. Погоди, ты пока копайся. Я посмотрю, может, тут какой-нибудь охотник. Это не ломается блок. Ааа, что же бы делать? Нужны алмазы. У тебя есть они? Нету. А у тебя же была алмазная килька. Дома, да. Но я и. Бегай не... домой, а я буду. А я буду тебя тут ждать. Я приведу себя, тебя опять сюда. Пошли в портал нужно. А давай это... встречу с подписчиком организуем. А где он вообще? А, чай я ему напишу, го на Окей. Okay. Я пока тебя тут подкопаю. не, не хватает, давай. Давай, я на спала А, о, точно, тут отсюда же можно на, на спаву. Mm -hmm. Все. я тут. И я тут. Блин, на спальне такие лаги жесткие. Да. Я еще Обни видео О, блин, жесть. О, блин, как лагает. Вот так, ну, я... Да, лаги жесткие. А сейчас газ, по вообще играет. опять кстати пошли сейчас туда в солнечный лес опять да будем возьмешь алмазную кирку ты думаешь там получится сломать да может алмазной киркой получится ну давай я этот домик покажу всем М и я покажу что-нибудь другое делать и мой еще покажи разваленный который да. Ну не надо. Хоть у меня, блин, крутые там вещи были. Что я... у тебя? Ну вон тот домик его показал уже. <звёк> Че пошли? Да, сейчас five сек. Я просто не знаю, как по-английски секунду вот и все что-то. А, блин, я уже в портал нечаянно прыгнул. Так, ну тут пока этот плавится. Ты где? Тут-то, тут-то. Давай уже дуй сюда. Куда? На солнечный лес. А, не, я туда не пойду. Тогда захватил пока алмазную кирку. А зачем? Мне надо. А там, наверное, богатые вещи, может быть. Может быть, а если алмазная кирка не добывается? Не знаю, ну должно добываться. Потому что алмазная кирка. Может... самая крутая кирка. О, погоди, я сейчас домой сбегаю. Там ли... из листвы возьму кирку. Она тоже самая как алмазная. Ну вот. Только а, листья. А у тебя, кстати, есть фрагмент знаний? Не -а. Нет. Жаль. А чё? Не, просто. Хочу же бы... Ну вот, алмазная кирка есть, и... Погоди, давай... я Где моя лиственная кирка? Не знаю, может опять её украли? А, погоди! Я где-то там наверху оставлю, сейчас как раз тебе мозг дам. А, ну да, давай. Мозг зомби. Как раз у нас он один остался. А вам он не нужен что ли? Да зачем? Вот. Поизучай потом. Мы только не, не спец по изучаниям. Таункрафт, вам обычно Майнкрафт это вообще, да? Ну. Я знаю Ой, еще все. сервер, где есть Таункрафт. Иди сюда, вот на тебе мозг зомби. Давай. Спасибо. В нем аспектов. Вот очень как раз я взял. Угу. Никак. Давай, Что, пошли. Находи. Ты со мной пойдешь или нет? Не, я тут пока побуду. Ага. Ну а ты пока там иди и сходи. Там, где где-где там все, я маску зомби изучил, спасибо ну, вот там его будем изучать mm. Я так и не помню какую мы сторону там шли Ну, в правую ну или влевую в том то и дело Я тоже не помню А там факел у нас же А вот вот нашел то место Нашел, нашел. Главное мне сейчас в сумеречный лес не упасть, а то лаги. О, все, нашел то место. Так, ну у меня 10 железа в печке и 3 угля еще. Кстати, а ты можешь мне там две палочки захватить? Или а можно я у тебя дома одну доску дубовую срублю? Ну, срубай, сколько хочешь. Мне просто этот, чтоб. Куда я в тупик зашел Жаль. Блин, если мы сейчас... Если я там сейчас откопаю... Там бы такой сейчас богатство было. Я б представлял. Если бы дофигища вещей. Понятно. Похоже, да. Да, да, да. Сюда, сюда. Вот как раз тебя отсюда. Может, мы с тобой пошли. Мы с тобой пошли сюда. Сюда, сюда. Вот это середина. Я пошел сюда. Сюда, сюда. Я пошел сюда, сюда, сюда. Нашел то место. Чего? Не копается. Прикинь. Жаль. Блин, надо э, магическим камнем надо подоби, Подолбить сейчас. Блин. Может, откопаем. Нет, ну, надо сверху долбить, чтобы сразу упасть туда. Понятно, в общем. Пока буду долбить. А так я понимаю в вот этот. В сейфы только те могут заходить, кто их вставил, да? Угу. Да, уж крутой у вас домик был. Ну, мы много сделаем. Самое обидное то, что украли. Кстати, а вот вы не можете мне дать вещи, которые, помнишь, у вас на крыше были? Какие? Ну, мне они сейчас нужны. Этот какие у нас были? Скажи, какие? Это, ты как меч бури еще делать? Помнишь, который ты еще сказал, убрал? Ну, меч бури. Ну, я его куда-то, блин, пили... надо будет по сундукам полазить. У вас сундуков -то ну, нету. Ну, его украли, короче. Вон, к вам... Мы его, мы его, это... Ну, он, короче, из Таункрафта. К вам какой-то киллер пришел. Че он, он делает? В другом. А он, со, он со, скином? Ну да. Киллер 2587. Мне Редстоун дал ушел. Не знаю, кто. Сейфы также ломать, да нельзя. Угу. Ты где сейчас? В да. А у тебя есть какая-нибудь кирка такая, блин. Тут, наверное, что-то надо нажать одну фигню, блин. То вот ты тут нужен. Эти из магического... Ну короче, иди сюда. Ну короче, я не, сейчас не могу. Это, давай-ка, телепортир... так это крепкий. А, это крепкий щит. Это крепкий щит. Его не срубить. Да. никакой киркой. ну может ну только хозяин может. то есть это теперь это... надо как-нибудь и воблин. как туда хозяин э. зайдет вообще прям? офигеть! О, ну как а я знаю почему он так сделал. ну что там богатые вещи. Вот почему. Там вещи просто богатые очень. Понятно. А где ваши все головы тут? А, они у меня там. В сейфе. Сейчас. Понятно. Это, а ты можешь сейчас домой телепортироваться? Ну, сейчас. А зачем тебе голову? Да О, не... я тебе сейчас одну голову дам. Сейчас пузырь может тебе пригодиться. Мне эта голова навряд ли пригодится, но вот ты дома, я тоже у тебя тут дома. Так, на третьем этаже. Ой, да, на третьем. Так, погоди, нет тут, конечно, дофига. Всего. А вот этот, что у вас там на третьем этаже было, помнишь? Мне вот это сейчас надо, у вас этого нету случайно? Иди сюда. Ты вот тут э, хотел. Тебе банки нужны эти или нет? Ну да, нужны. Так. Их забирать? А ты их открываешь? Да. Давай забирай. А ты можешь сломать пол? Да, могу. Ну значит привата нету. А, приват всего... есть. Разбирай. Вы меня в приват добавили. А, мы тебя в приват? Да. Угу. Так. Так, ну на... это все фигню, короче. Ну, спасибо. Так, давай пока. Подожди, помнишь, что Данька вот тут на крыше уже стояла? Данька, пошли уже, Данька дожидается нас. Погнали а уже. Помнишь, что вот тут наверху стояла? Да, она у меня. А можешь отдать, пожалуйста? А зачем тебе? Я это изучил просто, мне это очень хочется поставить. А ну иди сюда. Ага. Давай ты это, так. Ну иди сюда. Вот я тут то что я тебе скинул? Скинул? У меня нет да. ничего. Погоди, это лаги? Я даже на земле ничего не вижу. Это случайно Чё? бомж не украл? А это у меня лаги, погоди. Понятно. Погоди, сейчас я отключусь. Ага. Вот, вот, вот скинул. Все, я сейчас подберу быстро. Ну, подбирай уже. Я прям в этих вещах стою на, на этих вещах. Они не подбираются нифига. Что за фигня? Иди на сервер. Попробуй. Окей, ты тогда эти вещи подберешь, да, сейчас? Сейчас. Надо быстрее, потому Дала что... Уже. Давай уже, Даньку. Сейчас, подожди. Я так и не могу зайти. Не подбирайтесь. все странно я шел. их у меня нету а... А... а ты закрытый да я а вот они у тебя фух я закрылся они просто были на земле лежали и вот кстати а вот где... на все вещи где ты я тебя не вижу я вот кинул а вот да вот сейчас их подобрал спасибо идем я пока вместе с тобой это сделаю а как я не знаю это делается блин ну идем я покажу как раз, я ну, Сейчас я место свобожу, блин, да, легкого сейчас. Я думаю, места хватит мне. Сейчас погоди меня домой сбегать. Иду взять, кто там уложил. Ну а с вами были мистер Даня и Рома. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, до новых встреч. Всем пока. Всем